Я приехал порыбачить на Серегину на дачу. На подлещика в июле самый клев. Рыбу манкою повадил, на мели садки приладил и заснул под ожидаемый улов. А рыба нынче стала ушлой, жадной, хитрой, непослушной. На крючке ее вовек не подсечешь. Но к моей ядреной каше, на обойном клее нашем, так пристань, что зубилом не собьешь.